такой, так похож, ты скучал, я скучаю. Прикасаюсь я, как раньше, телом и душой. Потанцуем, и как будто ничего не происходит. Ты всегда со мной. Там следят за нами, знаешь, 3 минуты, и я ворую у судьбы, как будто. К сожалению, понимаю, но пора еще припев, и кончилась игра. Потанцуем, 3 минуты, прикасаюсь я, как раньше, телом и душой. Потанцуем, и как будто ничего не происходит. Ты всегда со мной. Прикасаюсь я, как раньше, телом и душой. И как будто ничего не происходит. Ты всегда со мной. Вам не кажется, что мы потеряли терпеливость? Нам все не то, мы стали привередливее, злее, что ли? Разучились решать проблемы не криком. Посмотрите, какая семья. С виду они нам кажутся счастливыми и любящими, но они давно забыли, как ценить любовь и насколько хрупким может быть счастье. What keeps the planet spinning?
А вот еще шарик. Мама сказала, что я могу его случайно отпустить, и поэтому привязала ее к рюкзаку. А я так не хочу. Я что, маленькая? Вообще-то мне уже 12, да и шарик мне этот ваш не нужен. Мама с папой ничего не понимают и решаются за меня. Они до сих пор считают, что мне интересно гулять с ними в этом идиотском парке. Я так не хочу. Я уже взрослая. Взрослая! Это идеальный вечер. Мы так давно никуда не выбирались, ему все не до нас. Я все понимаю, работа, все то. Зато сегодня мы провели по-настоящему семейный выходной. И пускай это бывает не так часто. Он ведь старается для нас. Да, этот парк стал не таким, какой был прежде. Раньше здесь стояло кафе, где продавалось самое вкусное мороженое в городе. Да, и зелени было как-то больше. Клумбы, цветы, прелесть. А сейчас понаставили спортплощадок, скамейки страшные. А вместо того самого кафе поставили шашлычную. Да, определенно испортили участок. Кстати, можно подать идею начальству. Думаю, здесь выйдет неплохой жилищный комплекс. Да, всякой выгоды больше будет. Перспективный парень меня спросит, на что точно не стоит тратить свое время, я ему смело скажу, что самая невыгодная инвестиция – это семья. Да, это не то, с чего можно получить выгоду. В нее нужно только вкладывать и ничего взамен. Вот взять меня, женился на красивой, прекрасной, неглупой девушке, которая все свое время посвящала только мне. А сейчас у нее на уме только ребенок и какие-нибудь забавы. А ныть ее дочери о том, что мы купили ей не тот подарок, что она хотела. Жена не лучше,
очередное выкачивание денег из моего, между прочим, кармана. Знаете на что? На новые сапоги. И так каждый год. Ну чего ей не хватает? Я понял одно. Женщины меркантильны. Меркантильны? Что же вы имеете в виду под этим словом меркантильный? Излишне расчетливый, жадный до денег или ищущий во всем выгоду? Постойте, разве речь шла о выгоде? Речь шла о внимании, о внимательности в совместной жизни. Но подождите, я забегаю вперед. Мы увидели ситуацию только с одной стороны. Так давайте же послушаем эту историю, но рассказанную уже другим героям. When I walked away, no, I know I promised that I couldn't stay, baby. Every promise don't work out that way, no, baby. Every promise don't work out that way. Dishes smashed on my counter from our last encounter. Pictures snatched out the frame. Pictures scratched out your name. Your face, what is about you that I can't erase, baby? Every promise don't work out that way, no, babe. Every promise don't work out that way, and your heart is broken, 'cause I walked away. Show me your scars, 'cause I walk away. No, I know I promised that I walked away. Every promise don't work out that way, no. Every promise don't work out that way. Наверное, я слишком многого прошу. И вообще, у меня есть все, да даже намного больше, чем у остальных. Кто же не мечтает быть полностью обеспеченным, не работать? Правда, сидеть постоянно в 4 стенах тоже не весело. Да и можно было бы поработать для себя, ну, чтобы не скучно было. Что же я зря 6 лет училась? Но думаю, это плохая идея. Я должна следить за домом, за ребенком. Мне говорят, что он тиран.
но они не знают его. Он ни разу не поднимал на меня руку, никаких вредных привычек. Умный, все равно не такие. Нет. Мне говорят, что он ограничивает мою свободу. Но это не так. Просто у каждого свои обязанности. Он обеспечивает семью, а я создаю уют в доме. Хотя наши вкусы часто не совпадают, но я стараюсь сделать все так, чтобы понравилось ему. Мне говорят, что прогибаться нельзя. Но я не прогибаюсь, я... И меньшего сопротивления, чтобы избежать настоящей тирании. Ну вот мы увидели обратную сторону истории. Такие герои вызывают жалость. Ради любви она готова жертвовать всем себе во вред. Но разве это нормально? Вы можете меня осуждать, но я решил сбежать из дома. Родителям все равно на меня. Мама пытается угодить папе, папа. Хоть мне и 12, я все понимаю. Каждый из них хочет, чтобы я стал тем человеком, который не получилось стать у них самих. А я так не хочу. Бывает, вот появляется у тебя книга, такая новая, только-только из магазина, красивая. И вот стоишь ты с ней напротив полки и думаешь, куда же ее поставить. На дальнюю полку не хочется, далеко. На второй полке все книги старые, потрепанные. Среди них она будет выделяться ярким пятном. На третьей полке уже все давно-давно заставлено. Вот лежит где-нибудь эта книга на столе, неприкаянная, ни там, ни тут. Вот и я у родителей такая же яркая книжка. Взяли ради обложки, а что потом делать, они не знают. Невеселая ситуация.
Знаете, как называется это чувство, что ты не на своем месте? Монокопсис. Как жаль, что она столкнулась с этим ощущением в столь раннем возрасте. Надеюсь, все наладится. И этот прекрасный ребенок больше не будет ненужной книжкой. Lord, I'm gonna get so high tonight. Gonna let the gates open wide. I'm in open water. This is what I need. You're trying to get you off my mind. And I get no sleep. I'm in too deep. Can't let you leave. It wouldn't be right letting you go, running away from love and nobody but you. I can hold on to. So am I wrong, giving my all, making you stay tonight? Ain't nobody but you. I can hold on to. Oh, yeah. Lord, I'm gonna bring you back tonight. Oh, you running circles round my mind. After your words have been my Bible, how can I search for someone you want? Lord, I really want you by my side. Now I'm getting no sleep. I'm in too deep to let you leave. Wouldn't be right letting you go, running away from love and nobody but you. I can hold on to. So am I wrong, giving my all, making you stay tonight? Ain't nobody but you. I can hold on to. Don't make me tear my heart out. I'm shaking till I fall down. Don't make me tear my heart out. Yeah. Don't make me tear my heart out. I'm shaking till I fall down. Don't make me tear my heart out. If you go running away, ain't nobody but you. I can hold on to. So am I wrong, giving my all, making you stay tonight? Ain't nobody but you. I can hold on to. So am I wrong, giving my all, making you stay tonight? Ain't nobody but you. I can hold on to. Ain't nobody but you. Раздражает. Нет, бесит. Как можно быть такой глупой? Я же просил, не лезь в мои дела. Господи, да и вообще кто ты такая, чтобы мне указывать? Пожалуйста, не кричи, я просто сказала, что не стоит купить такой красивый парк. Ведь он дорог памяти многим, и нам тоже. Помнишь? Смей. Помнишь, мы тоже здесь любили гулять, пока она не стала очень занята. Не смей указывать мне, что делать. Я и так живу только твоими прихотями. Моими? Твоими, если ты забыла, то я только из-за тебя на этой работе. Из-за тебя это ты требовала от меня большего. Да я хотела немного нежности. Не выводи меня себя!
Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something that you're searching for? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change, and in the bad times I fear myself. Something, boy. Aren't you tired trying to feel that void? Or do you need more? Is there something that you're searching for? Something. In all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I feel myself. I'm on the deep end, watches on island. I'll never meet the ground. Crash from the surface where they can't hurt us. We're far from the shallow now. In the shallow. In the shallow, in the shallow, we're far from the shallow Это так нечестно. Они оба не видят ничего, кроме своих проблем. Вся остальная жизнь, которая находится за пределами острова разочарований и страхов, есть избитая формула для создания идеальной семьи. Счастливые улыбки, успешный муж, жена-домохозяйка, послушный ребенок. В какой момент наша жизнь превратилась в ужасную театральную игру и фальшь? Наверное, в тот, когда я перестала делать, что хочу, когда мама начала лепить мне свое подобие, только более вольная, чем она является сейчас. А папа изначально хотел, чтобы я стала более стойкой. А что из этого? Мы лишь красивые люди счастливых людей только. Они мне так нужны, оба. Нужны по-настоящему, а не для картины. Чтобы говорили ласковые слова. Почему нельзя обойтись без масок и клише? Заботиться о близких подлинно. Говорить им правильные слова. Я тебя защищу, все будет в порядке. Мы с тобой, ничего страшного. Я люблю тебя. Я люблю вас! Почему вы не слышите?
Они ведь даже не виноваты в том, что происходит. Попасть под влияние стереотипов общества, побояться осуждения большинства – это нормально. Да, нормально. Ненормально прожить с этим всю жизнь. Можно бояться год, 2 или даже 5. Но осознание того, что поступаешь неправильно, не так, как тебе комфортно, что ты вредишь не сколько себе, а людям, чья жизнь у тебя стоит превыше своей, должно отрезвить, должно заставить выкинуть из головы все отравляющие мысли и установки, коими нас пытаются напичкать при любом удобном случае. Формула идеальной семьи. Вы ее слышали? Конечно же слышали. Все это больше похоже на рекламу с обложки глянцевого журнала. Идеальных не бывает, только счастливых. А счастье же не заключается в натянутых улыбках, толщине кошелька или вымытой до блеска квартире. Счастливые не боятся неидеальности. Они могут быть злыми, грубыми, подавленными, воодушевленными или даже надменными. Но они никогда не станут надевать маску, скрывающую их настоящее лицо. Подлец! Как я позволил себе ударить? Боже, столько народу это видело. Моя репутация псу под хвост. Нет, я не виноват. Нет, я лишь пытался успокоить ее истерику. Это она манипулятор. Парень, ну ты же видел. Ну скажите хоть вы, ну кто-нибудь, я не виноват. Спасибо. Все хорошо, правда. Не страшно.
сделала ошибок. Сколько неверных шагов я сделала.